Друзья, всех приветствую! Сегодня у нас на ремонте Hyundai X35 2012 года выпуска. Двигатель на нем установлен G4KD. Как можно видеть, он уже демонтирован. На автомобиле по одометру 110 тысяч километров пробегу. Владелец сказал, что автомобиль застучал на 100 тысячах и звук начал прогрессировать, и он не стал с этим делом тянуть. Автомобиль на полном приводе, шлицы ржавые. Мы отодвигали. Дальше, когда будем собирать уже этот автомобиль, вытащим, обработаем все, почистим от ржавчины и намажем шлицевую. Как можно наблюдать, катализатора уже здесь нет. Прошит автомобиль какой-то программой. Для чего удалил катализатор, я спросил у владельца. Он ответил, ему сказали, что так будет якобы расход меньше. Причем катализатор ему не отдали. Дальше выводы делайте сами, куда он исчез, этот катализатор. Хотя бы сделали нормально, сохранили тепловую защиту. Вскрыли, получается, только одну банку. Ту банку скорее просто всего выпотрошили. И здесь один шов. Вот он. Еще даже покрасили любезно серебрянкой. Кузов у автомобиля Hyundai X35 похоже чуть уже. И доставать двигатель здесь лучше без роликов. Итак, по роликам. Этому ролику хана. Этот ролик тоже шумит. Вот этот ролик единственный живой. Помпа у нас тоже шумит. Помпа под замену. Что больше на полу мы не будем ничего разбирать. Купили кантователь. Будем сейчас разбирать на нем всегда. Вскрываем клапанную крышку. Двигатель внутри чистый. Есть небольшие лаковые отложения желтого цвета, но это ерунда. На датчиках распредвалов имеются продукты износа. Вскрыли ГРМ. На зубчиках, значит, визуально видно следы от цепи. Но если вот так поводить отверткой, они даже не цепляются. То есть фазорегуляторы разберем. Если там все хорошо внутри, то можно будет их сохранить. Натяжитель у нас, получается, вышел на 4 зуба. Мотор как бы так-то вообще чистенький. На нижней звездочке тоже визуально виден след контакта, но отверткой ничего не цепляется. По ощущениям поверхность гладкая, поэтому такую звезду можно еще оставить на автомобиле. Шейки распредвалов здесь в отличном состоянии, я бы сказал. Сейчас будем вытаскивать стаканчики определенного размера. Каждый надо записать, каждый из стаканчиков, какой на котором месте стоял. Клиент уверял нас, что двигатель масло не расходовал. Ну как не расходовал-то? А это что такое? Вот этот нагар, это масло на каждом цилиндре. Вот здесь даже масло прорывалось маленько место. Начнем с первого цилиндра. Вот такие вот задирчики. Вот у нас второй цилиндр, чуть похуже. Третий цилиндр. Где она была с этой стороны? И четвертый цилиндр. Но это не самая нагруженная сторона. Это у нас сторона впуска. Теперь давайте посмотрим на нагруженную сторону выпуска. Сторона выпуска, первый цилиндр, задиры, второй цилиндр,
еще круче задиры. Третий цилиндр, еще круче задиры. Ну и четвертый. Четвертый, третий и второй, в принципе, почти одинаковые. Хотя нет, в третьем задиры шире, в четвертом поуже. Второй как четвертый примерно. Ну, в общем, неважно это уже. Все, двигатель умер. Коренные вкладыши, на удивление, сохранились. Мы примем решение, значит, оставить коренные вкладыши. Они абсолютно не поврежденные. Это сэкономит деньги клиенту. Не нагруженная сторона поршней. Масляный насос тоже в нормальном состоянии. Ну и, как обычно, нагруженная сторона. Очень сильные задиры. Шатунные вкладыши, в принципе, тоже без всяких коциков. Есть небольшие потертости, но они 100% идут под замену. В посадочных местах своих они уже очень плохо держатся. Их нужно заменить 100%. Начинаем сборку двигателя G4KD. Установили вкладыши. На бугеля вкладыши у нас здесь одна группа идет. На шатунах. Вкладыши здесь используем БУ, как можно наблюдать, они абсолютно как будто новые. Если бы я бы вам не сказал, что они БУ, вы бы не поняли. Закидываем коленвал. Зазоры в коренных подшипниках мерить не будем, так как вкладыши у нас старые, колено работало вместе с ними, все поставлено на свои места обратно. Расставляем бугеля согласно нумерации и ориентации. Бугеля коленвала протягиваем динамометрическим ключом 85 ньютон на метр. Болты у нас остаются эти старые. 85 ньютон на метр, все нормально тянется и все прекрасно ходит и работает. Проверяем вращение коленвала. Коленвал вращается от руки. Установил пластиковые калибры, пластик гейдж для измерения зазора. Шатунные бугеля тоже протягиваем динамометрическим ключом. Момент 35 ньютон на метр. Болты тоже старые. Их практически не меняем никогда. Все прекрасно ходит, ездит. Ничего еще ни у кого не отрывало. Ослабляем крышки бугелей, снимаем, смотрим зазор. Зазор составляет 5 соток. Хороший зазор. Можно собирать. Вот видите, если 0,63 ставим, уже маловато. Вот это самое оно. Шорт-блок собран, крутится свободно. Продолжаем сборку двигателя G4KD. С AX35 прошло некоторое время. Запчастей не было, короче. Вот так вот долго ждали очень. И сейчас вообще какой-то гемор с запчастями начался на G4NA. Запчастей просто нет. У нас 3 машины стоит. Я не знаю, что делать.
запчастей нет. Ну ждем, может быть все наладится. Установили нижнюю плиту, масляный насос перебран полностью был. Также в нижней плите мы вскрыли масляный канал еще дополнительно, вот этот вот. Промыли, прочистили его. Ну и масляные каналы в блоке у нас скрыты еще. У нас в наличии только одна заглушка. Сейчас поставим ее, где стоит ГРМ. Задней заглушки у нас еще нет, поэтому ждем. Ну, это нам даст возможность собрать хотя бы ГРМ, закрыть все крышки. А заднюю заглушку масляного канала можно будет установить перед монтажом. Все болты протягиваем динамометрическим ключом. Устанавливаем головку блока цилиндров. Она была у нас перебрана. Давай на меня еще. Все, заводи тот. Так, она у нас была перебрана. Фаски на выпускных клапанах были восстановлены. Регулировка клапанов производилась все тем же методом, путем торцевания клапана. Пару седел здесь таких вредных попались. Пришлось, в общем, их много резать. И из-за этого получилось, что много надо было снять с клапана. Фазовращатели были полностью разобраны, очищены, вымыты бензином. Их обязательно нужно разбирать, в них очень много грязи. Также установили новую цепь масляного насоса и новые башмаки. Вкрутили обратно заглушку масляного канала нижней плиты. И установили заглушку масляного канала блока. Цепь ГРМ установлена на свое место. Метки все в порядке. Устанавливаем крышку. На крышку нанес герметик тоненьким слоем. Ничего размазывать не надо. Сейчас он прекрасно вылезет. Масляный поддон тоже был вымыт, очищен. Нанесен герметик. Двигатель практически готов к монтажу. Устанавливаем новые свечи. Завтра придет вот эта пробочка. Специально поставили надпись, чтобы не забыть. Забудем, и потом между стыком КПП и двигателем масло польется при запуске. Сильно к тому же. Ни хреново так польется. Двигатель установлен, все готово к запуску. Антифриз залит фирмы Равинол, да? Масло Идемитсу 5В30. Это масло владельца. Через 1000 километров его все равно менять. Сейчас будем пробовать запускать. Так, подключили аккумулятор. Сейчас просто включим зажигание. Так, давление масла у нас. Вас приветствует видеорегистратор. Вот оно. Mio. Хорошо. Ну что, давайте попробуем. Вас приветствует Двигатель запустился. видеорегистратор Mio. Да помолчи ты, не до тебя. Двигатель запустился, давление масла погасло. Печку делаем в талово. Так. И ждем, когда у нас прогреется двигатель до рабочей температуры. Прокатимся и будем отдавать клиенту. Ну все, друзья, все как обычно.
Вот вам, пожалуйста, работа двигателя без задиров на новеньких поршнях с новыми цилиндрами. Пробная поездка, друзья, AX35, он весь клеенный. Вот в такую погоду. Раз в году, может 2 раза в году нам нужен полный привод. А так я не вижу смысла в нем. В лес на этой машине все равно не поедешь. Но полный привод обслужен у нас. Все хорошо. Голубая подсветка тут светится везде. Кнопок куча на руле. Вот так вот. Но вас же не это интересует. Вас интересует, сколько денег заплатил клиент за такой ремонт. Бюджет ремонта здесь вышел 86 тысяч рублей. Потому что здесь уже удален катализатор, была сделана какая-то прошивка. Клиент сказал, меня все устраивает, вонь устраивает, как бы получается, прошивка устраивает. Так что на этом все. Кому нужно отремонтировать своего корейского друга, обращайтесь. Телефончики здесь в описании. Ну, меня найти в принципе легко. Давайте, до новых встреч. Кстати, скоро разберем новый шорт-блок 2.4 КЕ. Пока.